Какие знаки зодиака притягивают деньги, а какие тратят их на ветер? Козероги известны своим умением сохранять и приумножать деньги благодаря дисциплине. Тельцы привлекают финансовую стабильность, потому что ценят комфорт и знают, как правильно инвестировать. Однако стрельцы и близнецы склонны тратить деньги на приключения и удовольствия, не задумываясь о долгосрочной перспективе. Раки тратят на семью и уют, иногда превышая бюджет, но их инвестиции часто окупаются. Львы любят роскошь и могут потратить состояние на эффектный имидж. Чтобы добиться баланса, каждому знаку стоит учитывать свои слабости и сильные стороны в обращении с финансами.